Алексей, вы найкращий игрок минулого сезона. Какие у вас эмоции враження. Какие? Самые лучшие эмоции какие. Очень рад, хочу поблагодарить болельщиков, хочу поблагодарить наших зрителей за то, что они приходят, поддерживают. Это заслуга не только моя, это заслуга нашей команды, нашего руководства и всего, я думаю, города Кирова рада. Спасибо за поддержку. Сегодня ваш первый матч после травмы. Как вы вышли, как вы себя чувствуете, как вы вышли в игру? Ну, тяжеловато, но ничего, я думаю, постепенно наберу обороты, наберу форму максимально, как было раньше, и буду показывать результат. Сбоку сдалось еще была очень легко игра с Тернополем, как было насправді. Ну, вы же видели, много борьбы. Эта команда мы знаем, всегда бьется до последнего, неуступчивая. И просто я, я считаю, наша команда более опытная, более техничная. Мы их э, просто переиграли по игре. І останнє запитання у п'ятниці жеребкування Кубку України однієї кого ви саме хочете у суперники. Хм. Ну я би не проти проти ворсу серед. Мені б дуже хотілося. Амбіціозно була б. Бы. Дякую вам з перемогу і з призом